Жил-был царь, и было у него 3 сына. Все как один красавцы писаные, острословы, остроумы, да при всем при том отца с матерью почитали, как в старину было принято. И вот пришло время сыновей женить. Вспомнил тут царь старую побасенку, раздал сыновьям лук со стрелами и приказал целить, куда душе угодно. Старший выстрелил прямо в восходящее солнце, средний — в кучевое облако. Младший хотел было в небо, да вдруг видит, к деревенским детишкам рысь подбирается. Сам не понял, как то случилось, а повела будто руку его сила великая. Тетиву натянула, да и отпустила. Рыси как не бывало, а стрела младшего царевича меж берез до елей пошла стволы считать. Только ее и видели. Но дело сделано. Разошлись сыновья невест искать. Один в сторону солнца красного отправился, другой к облаку кудрявому, а меньшой Алеша царевич за березки да за елки в самую что ни на есть лесную глушь. День идет, 2 идет, метки по стволам собирает, что стрела его понаставила. На 3-ю ночь выходит к озеру лесному с огоньками на дне. Видит, на берегу стоит избушка плохонькая, да свеча в окошке в струнку вытянулась, будто выглядывает кого. Дверь отворилась, и вышла навстречу царевичу девица. Да и не девица вовсе, а так, недоросток какой-то. Сама щупленькая, сарафан в заплатах цветами непонятными вышитый. В темноте будто бы даже светится. И коса не коса, а огрызок рыжий. Вышла вроде как водицы набрать. Подняла ведро, а в нем стрела Алешкина красуется. В лунном свете так и переливается. Бросила была девица ведро, да царевича увидев, подняла. Стрелу вытащила и ему протягивает. «Бери, — говорит, — какая девица тебе глянется, той в ворота и воткнешь». «Нет, — отвечает Алеша царевич, — негоже мне с вранья свою жизнь молодую начинать. Ты хоть и не то и не сё, а все ж не лягушка какая-нибудь». Лягушка-то царевной была, да силу волшебную имела, вторит ему девчонка, а сама глаз зеленых с него не сводит. А у меня, кроме рук, головы до избушки этой, ничегошеньки нет. Но Алеша царевич, надо сказать, упрям был в батюшку. Коль кто ему перечит, так его в обратном пуще прежнего убеждает. И если поначалу, что греха таить, хотел он стрелу забрать, то теперь, ну ни в какую. «Чему быть, тому не миновать», — сказал он, как отрезал. Взял девчонку за руку, да из лесу повел. Царь, как увидел невесту любимого сына, сильно закручинился, но виду не подал, не положено. Да и потом, вдруг да непростая заморашка. Младшеньким-то в старину всегда что-нибудь эдакое попадалось. Отвели ей место чуть ли не в подполе. Коль в лесу жила, так ей и это хоромами покажется. А месяц спустя воротился средний сын. Ведет к батюшке невесту всю белоснежную, точно в лебяжий пух одетую. Шаг шагнет, так ветерок свежий за ней, как собачонка. Заговорит, так родничок по камушкам перекатывается, чистый, звонкий. Средний брат с невесты глаз не сводит, так за месяц и не нагляделся. «Кто такая?» — спрашивает царь, а дочь грибной нашептывает. «Кучевого облака дочь, кудесница, красавица, каких на земле не сыщешь». «Да», — согласился царь, припомнив невесту младшего сына, и отрядил ей 3 дворца, что с выходом на озеро. А еще через месяц возвратился старший сын.
Ведет к батюшке невесту, точно в огонь одетую. Цвета радужные по платью переливаются, да такие чистые, что глядеть больно. Шаг шагнет, теплый воздух за ней, как собачонка. Заговорит, так росинки поутру пересмеиваются. Искренне, радостно. Старший брат с невесты глаз не сводит, так за 2 месяца и не нагляделся. «Кто ж такая?» – спрашивает царь. А ему в ответ лучи сквозь ставенки струятся, да отогревшаяся листва нашептывает. Ярила солнца дочь, волшебница, красавица, каких свет не видывал. «Да», – согласился царь, припомнив опять невесту меньшого сына, и отдал ей 1/3 дворца, что с выходом на восток. Неделя прошла, невесты освоились. Та, что Алешкина, так вообще своя, как дворовая девка, что где помочь, она тут как тут. Уж царица и корила ее, да все без толку, мужицкую породу не переборешь. Да, вздыхал царь на такое дело глядячи, и ведь в небо стрелу пустить собирался, ясноокую лазурь в жены сватать, а вишь, как вышло. На 3-й неделе надумал царь испытания для невест учинить, как какая не справится и не невеста более. Таким образом, от оборванки и нищенки избавиться царица подсказала. Собрались сыновья с невестами, старшие и средние так обалдевшие ходят, счастью своему не верят. Девицы их, что диковина, гляди не наглядишься. А младший Алешка со своей девчонкой, как с родной, то в драку, то в мир, и что у них когда не разберешь. Негоже так себя вести, все не унималась царица, Алешкину невесту одергивая. Чай в царскую семью вступаешь, где достоинство, где стать? Та притихнет, уважение к старшим проявляя, да только силы в ней так и бесятся, выхода ищут. Да ладно бы силы, а то так, силенки, смотреть противно. Цыкнул царь на младшую еще раз, да заговорил. Вот что, невестушки, покажите, какие вы хозяюшки. Приберите-ка комнаты ваши, чтоб жилось в них светло и легко. А завтра днем я пройдусь и оценю. Всю ночь Варюха Алешкина в подвальчике своем прибиралась. Да где взять света, когда солнце в окно не заглядывает? Где возьмешь легкость, когда от земли влагой тяжелой так и тянет? Огонек в камине развела, половички плетеные постелила, да на крепкий деревянный стул букетик цветов лесных поставила. Тепло и уютно в подвальчике стало. Откуда-то кошка рыжая с зелеными глазами прыг в кресло. Шкурка так и лоснится, мурлыканье по всем углам перекатывается. Варюха ну ее гладить, а кошка жмурится, ластится, точно с малых лет ее знает. Пришел царь смотреть, как невесты обустроились. У старшей света столько, что глазам больно. У средней воздуха много, прямо голова кружится. А как ступил к меньшой, уходить не хочется. Тихо так, спокойно, дрова в камине потрескивают. Цветы лесные ароматом тонким не пойми куда влекут. Тут и матушку свою царь вспомнил, и батюшку, и орду дикую, что терем их сожгла, и избушку такую же тихую, теплую, где они зиму зимовали, да лето лютовали, прежде чем новые палаты не поднялись. Эх, только и сказал царь, рукой махнул да вышел. Тут царица свое слово взяла. Что это, говорит, у тебя дымом пахнет? Занавески свет последний застят, и дрянь всякая по углам мурлычет. Не понравилось, стало быть, царице, не сдала Варюха первый свой экзамен.
Собирает царь невест на следующий день новое заданье объявлять. А царица видит, потеплела у него душа к Варюхе и подсказала задачку такую, чтоб без магии ну никак не обойтись. Те две старшие и так кудесницы, для них это задание не проблема. Вот вам каждый по куску земли, чтоб к завтраму был парк с цветами, с деревьями диковинными, словом, совсем, что положено в приличных дворцах. Варюха ни слова не сказала, взялась за работу, точно каждый день с такой справлялась. Землицу свою обежала, а там лес, что ни на есть самый дикий. Кое-где под камушком родничок нашла, дно ему прочистила, валунами выложила, заструилась вода, зазвенела. Травы лесные к ней сами клонятся, цветами своими похваляются. Вот и тропинка к роднику проложена, вот и гнилушка в духа лесного превратилась, вот шалаш из хвороста из-за сосны выглядывает, а там полянка земляникой усыпана. Идет царь задание свое принимать. У старшей розы цветут, ароматом пьянят. У средней фонтаны да хрустальная роса на листьях. А у Варюхи, ну, своя земля. Хоть ложись да помирай. И везде-то ступить можно, и родниковой водицы испить, и кровинку земную, землянику, хоть горстями ешь. А соловей поет, заливается. Эх, только и сказал царь, рукой махнул да ушел. А царица тучей налетела. Что это у тебя тут, сорняки да крапива? Ни цветка приличного, ни дерева. Не сдала Варюха второй свой экзамен. Да только чувствует царица, что царь о третьем задании помалкивает, с ней не советуется, подыграть хочет младшенькой. Она тут в слезы, в уговоры уломала такие. И порешил царь на следующий день приданое невест посмотреть, а также и дворец, аль дом, в котором молодая в девках проживала. Варюхин дворец ни в какое сравнение с солнечным да заоблачным не годился. 3 дня до него добирались, 3 дня чертыхались. Разве что напомнил он царю ту избушку, где они от орды укрывались. Но царица веское слово сказала, и вернулся Алешка домой без невесты. Уж ему и других невест сватали, уж к нему и лазурь ясноокая сама с небес спускалась. До того хорош собой был младший царевич, а зеленые глаза Варюхины не шли у него из памяти. И задумала царица Варюху сгубить, послала черных людей к озеру. Только озеро то как в землю кануло. Искал его потом Алешка, искал, да так ни с чем и воротился. Год проходит, другой, третий. Уж и думать забыли о девчонке-невесте. Уж и Алешка не помнит, как она выглядела. Все забывается. Но нежданно-негаданно подступила к их царству беда. Орда силами собралась. Запылали поля, деревни. Пали в битвах с басурманами старшие и средние братья. Царь стал немощен, что и меча поднять уже не мог. Из последних мужиков собрал Алешка войско и пошел поперек орды. Неравную была битва, всех до одного перебили. Только Алешку израненного трава высокая схоронила. Прошла орда по земле сожженной, все смела. В лес дремучий уперлась, в болотах помыкалась, да и назад повернула. Лежит Алешка, уж и не царевич более, царства у него нет никакого, разве что головешки да пепел с хлебных полей. Вдруг слышит, зовет его кто-то, раны водой ключевой промывает, травами целебными прикладывает. Глядь-поглядь,
А эта Варюха, все та же девчонка, разве что морщинка у губ появилась, горькая, скорбная. «Аль схоронила кого?» – спросил Алёшка. Хотя глупо спрашивать, кто кого не схоронил в такое время. «Да многих», – отвечает, – «всех почти. Вот только тебя уберегла. Не для себя, для оставшихся». В глазах зеленых мука смертная, да ни слезинки, ни жалобы. «Где ж ты пропадала?» – спросил. «А я и не пропадала вовсе», – отвечает она и улыбается. «Я под ногами твоими лежала, тебе в окошко стучала, родниковой водой тебя подчевала, аль не помнишь?» Алёшка все свое твердит. «Варюха зеленоглазая, земля родная, что ж ты оставила меня?» «Не я тебя, ты меня забыл, забыл да вспомнил, невелика обида. А теперь силу тебе дам великую, не для того, чтобы батюшку да матушку в теремах тешить. Со всех корешков соберу, со всех трав потаенных, чтоб одолел ты орду проклятую, чтобы вовек ей не возродиться». И крушил Алёшка орду ненасытную, и гнал ее по степям бескрайним к морям бездонным, и скидывал в кипящие волны до тех пор, пока ни одного поганого на земле не осталось. С тех пор и живут они вместе у лесного озера, живут не старятся, детей растят. От тех детей мы с вами свой род ведем. И хоть озеро того вовек не видывали, а придет беда лютая, всплывет в памяти вода озерная, да с огоньками на дне. А там избушка плохонькая, да свеча в окошке в струнку вытянулась, будто выглядывает кого. Скрипнет дверь, и выйдет навстречу мать зеленоглазая, и сила в руках отцовская появляется, и никакому лиху с ней не сладить. Катится солнце по небу, увеличивая обороты. После долгой зимы тяжело ему круглому расшевелиться. Да куда деваться, все же ждут весну. Как тут не откликнуться? Вот и катится все быстрее и быстрее, набирая жар. С теплом проснулась и природа, снежная шуба стала тоньше и темнее. Ручьи, прочистив голоса, побежали собирать каплю за каплей, а накопив силу, потянули за собой все, что попадалось им на пути. С талой водой уплыло и Марфино счастье. Марфой назвал ее отец. Хорошее имя, говорил он, и ничего, что простое. Отец хоть из обычных крестьян, но грамоте был обучен, да и мечтать любил. «Будешь ты, Марфа, госпожой, как имя твое тебе обещала», часто повторял отец, «хозяйкой жизни своей». «Ну да, госпожа, оно и видно». Марфа поглядела на свои руки. Ладошки все стертые, грубые, да от ветра красные. Хороша барыня. Хотя красотой Бог не обидел, наградил русыми косами, глазами васильковыми яркими, фигурой стройной. Вот лишь хозяйкой себе не довелось стать. Сосватали ее за Егора. Да разве же можно так, без любви и без ее согласия? Марфа потерла щеку, которую защекотала, захолодила слеза, ставшая на ветру ледяной. «Нет», — подумала она, — «не стану я жизнь ломать, ни себе, ни Егору. Уйду, пока не поздно. Жалко отца, но он должен меня понять, поймет, наверное. Но вот простит ли?» И она вздохнула. К бегству Марфа готовилась основательно. Если поймают, тут не до шуток будет. Слезами и словами прощения не вымолишь.
засекут ведь до смерти. Мысль об отце она гнала, уповала на то, что его пожалеют, потому как работник он был золотые руки в любом деле. Не захочет барин себя удобства лишать. За эту мысль и держалась свято, иначе решимость питается вместе с остатками снега в землю, а та все примет, проглотит и не побрезгует. Выдвигаться решила, как только на березе появится первый зеленый лист. Много с собой не возьмешь, сильно приметно будет, да и далеко не уйти. Марфа решила, что пойдет в тайгу, подальше от людей, там и жизнь свою сначала начнет. Дел много, за лето надо будет какое-никакое себе жилье построить. Снова мысли к отцу вернулись. Спасибо, батюшка, что времени на меня не жалел, да не скупился делиться всем, что знал и умел. Не пропаду, решила Марфа. Спят все в избе, наработались, хоть из пушки пали не проснуться. Марфа поставила босые ноги на холодный пол, по которому бежит лунная дорожка серебряным ручьем. Накинула на себя тулуп, которым накрывалась, и на цыпочках подошла к кровати, где спал отец. При взгляде на него сердце рвануло зайцем, да почудилось, будто комнату качнуло. Глаза зажгло от слез. Чтобы не зарыдать в голос, Марфа зубами прикусила косу и, схватив топор, стоящую у печи, бесшумно выскользнула за дверь. Оказавшись на улице, прежде всего постаралась успокоиться и восстановить дыхание. На переживаниях далеко не уйдешь. Мысль о том, что больше не увидит батюшку, гнала. Она тихо прошла к сараю. Там за мешками был собран узел с самым необходимым и немного еды на первое время. А дальше Бог не выдаст, свинья не съест. В последний раз взглянув на темные окна избы, она перекрестилась и поклонилась в пояс родному дому. Затем поправила топор за поясом, чтобы не выпал, если вдруг придется бежать. Закинула узел за плечи и вышла за ворота. Из деревни она выбралась легко, без происшествий. У кромки леса в последний раз обернулась на черные треугольники изб, вздохнула и шагнула в новую жизнь. Марфа шла уже несколько часов, делая на отдых короткие остановки. Спешила уйти подальше, пока ее не спохватились. Для себя решила, что будет идти неделю. За это время и этого расстояния хватит, чтобы уйти далеко. Да и барин, если решит погоню снарядить, не захочет так долго бродить по лесам из-за одной крепостной девки. Сейчас в поле работы много, а если она вдруг решит вернуться, то сможет назад дорогу отыскать. Хотя что ее ждет по возвращении? Смерть. Так что лучше сгинуть здесь в лесу, чем гнать себя на верную погибель. Марфа шла уже 6 дней. Поначалу она прислушивалась, не услышит ли собачьего лая. Спала урывками, зверей она боялась меньше, чем людей, хотя весной встретить отощавшего волка сулило мало радости. Поэтому, засыпая, она прижимала к груди топор, но Бог миловал. Утром, открывая глаза, выпивала воды, съедала немного хлеба и отправлялась в путь. По исходе 7-го дня Марфа стала внимательнее смотреть по сторонам. Пора было определиться с местом, где начнет она новую жизнь. И словно откликнувшись на ее мысли, Марфа услышала, как журчит вода, где-то бежал ручей. Она вышла на открытое место и поняла, вот он, ее новый дом. Перед глазами ковер из мягкого мха, словно стелился по земле,
заполняя пробелы между корнями деревьев. Высокие сосны, гордо возвышавшиеся к небу, образовали навес, сквозь который пробивались лучи солнца мягко и уютно. Кроны деревьев пели, и было в этом пении что-то родное. Марфа ощутила, как предательски защекотала в носу, но она быстро справилась с волнением и пошла на шум. Недалеко тек ручей, что позвал ее к себе. Или скорее, это была небольшая речушка с кристально чистой водой. Марфа улыбнулась. Она нашла то, что искала, свое место, в котором она будет и хозяйкой, и госпожой. В эту ночь Марфа спала, как убитая, отбросив все страхи и сомнения прочь. Она удобно устроилась между корнями самой большой сосны, засыпая, как всегда, в обнимку с топором. А над ней шумели сосны и шептали: «Спи, спи, Марфа, и ничего не бойся». И где-то над головой небо прочертила звезда и скрылась по ту сторону леса. Марфу разбудило пение птиц. Она открыла глаза и от испуга чуть не закричала. Поодаль спиной к ней сидел парень. «Нашли!» — заметалась и заголосила внутри мысль. Марфа покрепче ухватила топор, подтянула ноги и резко вскочила. «Ты кто? Как меня нашел?» — крикнула она, при этом пытаясь замахнуться топором. Парень повернул к Марфе голову, но встать даже не попытался. «Кто это вы?» Он смотрел на нее с любопытством. «Я назад не вернусь». Марфа стала наступать, замахиваясь топором. Парень продолжал сидеть и улыбаться, и в его позе было что-то такое, отчего бешено стучащее сердце Марфы стало успокаиваться. Она повертела головой, но вокруг никого не было, только этот улыбающийся парень. Птицы продолжали заливаться в ветвях деревьев, явно не испытывая тревоги. Ни собачьего лая, ни людского говора слышно не было. «Меня зовут Ермил», — снова заговорил с ней молодой человек. Немного успокоившись, Марфа стала более внимательно его разглядывать. Парень был высоким, насколько она могла судить, с изящной фигурой, но плечи выдавали силу. Светлые волнистые волосы словно впитывали солнечный свет, а глаза яркие и глубокие, цвета изумрудных лесных озер. «Умные такие глаза», — отметила Марфа. Высокие скулы, прямой нос, кожа с легким загаром. «Странно», — подумала она и продолжила изучать его дальше. Одет он был просто, но красиво. Коричневая рубаха, сверху накинут кожух. На запястьях сияли браслеты из дерева и камней. Марфа силилась понять, кем может быть незнакомец. Его облик совсем не вязался ни с крестьянином, ни с барином. Может, разбойник лесной? Вдруг явилась мысль. «Ты кто? Ты тоже из беглых?» — выпалила она. Парень засмеялся. «А немного ли ты задаешь вопросов?» «Я Ермил», — снова повторил он. «А тебя как зовут?» «Марфа». «А что ты тут делаешь? Тут вокруг ни жилья, ни людей. Заблудилась, что ли?» «Так я тебе все и рассказала», — ответила Марфа и села поодаль на землю. Так и сидели молча, пристально изучая друг друга. Ермил улыбался, а Марфа все больше распалялась. Любопытство искала выхода, но не находила. Незнакомец не спешил выдавать свои секреты, да и Марфа не торопилась открывать свои. Игра в гляделки затягивалась, и тут ее голодный живот подал голос. «Ну не хочешь, не рассказывай, дело твое», — сказала Марфа и встала. «Некогда мне рассиживаться, дел полно».
Живот сводило от голода, да исправить нужду очень хотелось после такого-то пробуждения. Марфа бросила быстрый взгляд на свой узел, но тело снова скрутило, и она кинулась в кусты. Вдогонку ей летел веселый смех Ермила. Когда Марфа вернулась назад, незнакомца и след простыл, словно его и не было вовсе. Все ее вещи были на месте. Марфа села и задумалась. Молодой человек со странным именем Ермил здорово ее напугал. Если он ее нашел, то и другие могут. Но менять место она не хотела. Слишком хорошо здесь было. И она решила рискнуть. Марфе предстояло решить два важных вопроса, но оба требовали немедленного решения, хотя все же один из них был важнее. Что она будет есть? Ее скудные запасы подошли к концу. Ну что, пора вспомнить все, чему учил ее батюшка. Марфа развязала узел и достала пару наконечников. Взяв топор, она отрубила удобную толстую ветку. Немного поколдовав над ней, привязала к ней наконечники. Вышла вполне неплохая острога, и Марфа отправилась добывать пропитание. На ручье она пробыла около часа. Вода, все еще не прогретая как следует солнцем, была ледяной. Марфа несколько раз выходила на берег погреться и снова заходила в воду. Голод загонял. Она снова и снова вглядывалась в бегущую воду ручья, пока среди камней солнечный луч, словно перстом, не указал на серебристую рыбью спину, прячущуюся среди камней. Марфа покрепче ухватила острогу двумя руками и с силой вонзила в рыбий хребет. Она подняла острогу вверх. Крюки наконечников крепко удерживали тело Микижи. Марфа поклонилась реке, помянула батюшку добрым словом и пошла готовить рыбу. По пути она набрала веток для костра, достала из узла огниво и принялась разводить огонь. «А ты молодец!» – услышала она знакомый голос. Марфа схватилась за острогу и резко повернулась. «Эй, полегче!» – размахалась, засмеялся Ермил. «Так и пораниться можно». «А ты не подкрадывайся», – отрезала Марфа. «Само выходит. Здесь в лесу, как видишь, мало развлечений». И Ермил поднял огниво, которое Марфа уронила в траву. «Дай помогу с этим, а там вон тебе гостиниц». Он кивнул головой на холщовый мешок, что лежал поодаль. «Вот еще», – фыркнула Марфа и демонстративно отвернулась. Ермил занялся костром, а Марфа потихоньку подошла к мешку и заглянула внутрь. Как же хорошо из него пахло! Терпкий запах трав и сушеных ягод, клюквы, что перезимовала под снегом и стала сладкой. И туй сок с медом лежал там, и пара краюшек хлеба. Рот Марфы наполнился слюной. «Да ты поешь!» – услышала она. Ермил справился с костром и сейчас жарил на ветке рыбу. Марфа оторвала от краюшки кусок и зачерпнула им меда. Как же было вкусно! Она зажмурилась от удовольствия, схватила несколько бордовых ягод клюквы и сунула их в рот. «Ну что, стало добрее? Или опять на меня со строгой или топором кинешься? А, Марфа?» Ермил так произнес ее имя, словно пробовал его на вкус. Марфа покраснела до самых корней волос. «Не кинусь, если не будешь подкрадываться». И она улыбнулась. «Ты мне так и не ответил. Ты кто? Откуда ты тут?» «Я-то...» Марфе показалось, что Ермил как-то замешкался с ответом, отводя глаза в сторону. «Живу я тут. Да ты вроде и сама хочешь. Или мне показалось?» «Нет, не показалось.
Марфа вдруг поняла, что может вполне открыто все рассказать. «Я сбежала. Не моя эта жизнь. Да и можно ли ее вообще жизнью назвать, когда все силком да против воли? Вот и ушла. Лучше в лесу одной, чем с людьми, которые не любы. Только вот батюшку жалко». Марфа опустила голову, стараясь скрыть слезы. «Не плачь». Ее обхватили две сильные мужские руки и прижали к себе так, что она уткнулась носом прямо в грудь Ермила. Нос заполнил запах трав, мха, меда и чего-то еще, чего-то родного и желанного. Марфа вдруг подумала, что могла бы так стоять вечно. Испугавшись этой мысли, она собралась силами и двумя руками толкнула Ермила. «Ты что? Смотри мне!» — крикнула Марфа. Ишь подкрался, руки распустил. «Ну ты и...» И Ермил, ничего не сказав, развернулся и пошел прочь. «Дура!» — закончила про себя заермила Марфа. «Останови, догони!» — закричал внутренний голос. Но Марфа только продолжала стоять и смотреть на удаляющийся силуэт. Светило солнце, рисуя золотые линии на поверхности мягкого мшистого ковра. Марфа наклоняла голову из стороны в сторону, представляя себе свой будущий дом. С воображением у нее было все в порядке, но пришла пора поработать и руками. Она коснулась пальцем лезвия топора, мысленно желая, чтобы его хватило на строительство дома. Кроме него, да еще мечты создать свой собственный мир, у нее ничего не было. Марфа выбрала сосну, перекрестилась, плюнула на руки и ударила топором. Она работала с утра до позднего вечера, не отвлекаясь, позволяя поту стекать по щекам. Руки и спина гудели, но Марфа продолжала рубить и рубить. Поужинав рыбой, к которой она так и не прикоснулась утром, Марфа залезла в шалаш, который построила на первое время, и провалилась в сон, как только ее голова коснулась еловых веток, которые она натаскала для тепла и мягкости. Она так устала, что не услышала шагов и не почувствовала, как вход в шалаш заслонила тень, скрыв звезды. Ермил смотрел, как Марфа спала, и пытался унять стук своего сердца, которое давало понять, что его спокойной жизни пришел конец. Утром Марфу разбудил стук топора. Да что ж такое? И Марфа, словно тигрица, выскочила из своего укрытия. Слова, которые были готовы сорваться с языка, так и остались несказанными. Ермил работал без рубахи, и Марфа отметила, как красиво он был сложен, да и с топором обходился умело. Рубил так, будто это вовсе не сосна, а тонкая ветка. Марфа взяла свой топор и встала рядом. Вскоре тишину леса нарушал разговор двух топоров. Так они и стали работать вместе. На все вопросы, кто он и откуда, Ермил отшучивался. Просто приходил рано утром и будил Марфу стуком топора, а вечером так же тихо пропадал. Поочередно ходили на рыбалку. Иногда Ермил приносил мед и хлеб. Марфа даже пыталась подсмотреть, куда он уходит, но каждый раз теряла из виду. Вот он был, широкая спина в белой льняной рубахе мелькала между стволов деревьев, и вдруг она наталкивалась на пустоту. Он заходил за дерево и пропадал. И она оставалась стоять одна, мучимая вопросами. И только один раз Марфа услышала, или ей показалось, его смех. Ермил смеялся так весело и звонко, и этот смех катился бубенчиком по зеленому мху, но быстро пропал. Марфа тряхнула головой. Верно показалось, решила она. Солнце катится по небу.
когда-то такое неповоротливое и обленившееся за зимнюю спячку. Сейчас оно просыпалось так рано, что Марфе казалось, она не успевала прикрыть глаза, как пора было начинать новый день. Весна осталась позади, лето подходило к концу. Марфа просыпалась в новом доме, своем доме, в котором она была полноправной хозяйкой. А ведь работает имя-то батюшка, с улыбкой подумала Марфа. Она часто вспоминала отца и еще чаще благодарила. А еще она подумала о Ермиле. Он все так же уходил по вечерам, сколько бы его Марфа не уговаривала остаться, но неизменно возвращался с первыми лучами солнца. «Хватит», — решила Марфа, — пришла пора поговорить. Он все знал про нее, а она о нем ничего. Марфа вздохнула. А если перестать себя обманывать, то ей в принципе было все равно, кем был Ермил, да хотя бы беглым каторжником. Для себя она давно все поняла. Она просто не хотела с ним расставаться ни на ночь, ни на минуту. Ее щеки порозовели, так приятна ей была сама мысль о Ермиле. Словно услышав эти ее мысли, в дверь постучали, и в комнату вошел Ермил. «Ну что, по грибы сегодня?» – спросил он. Марфа улыбнулась. Благодаря Ермилу она точно не будет голодать зимой. Грибовый ягод у нее будет вдоволь. «А давай сегодня никуда не пойдем», – сказала Марфа. «Да и поговорить я с тобой хотела». «О чем? Опять будешь пытать, кто я да откуда?» Ермил подошел к Марфе и притянул ее к себе. Он перестал скрывать, что она ему была люба, и она тянулась к нему. Он это тоже видел и ощущал. Да как открыться не знал, не просто это было. Но его время выходило, и он никак не мог решить, рассказать все Марфе, а там будь что будет. Или просто уйти, оставив все вопросы без ответов, пропасть. Но как же тяжело ему будет без нее, просто невыносимо, ведь он ее любил. Ее яркие васильковые глаза, вздернутый упрямый нос, ее жажду жизни и желание быть счастливой. Нет, лучше просто уйти. Зачем ей такой, как он, решил Ермил. С ним она не будет счастлива. «Хорошо, обязательно поговорим, потом», – чуть слышно сказал он и посильнее прижал Марфу к себе. Марфу разбудило яркое солнце. Поначалу она не поняла, чем это утро отличалось от всех других, проведенных в лесу в одиночестве. Марфа улыбнулась. «Не обманывай себя», – мелькнула мысль. «Какое же это одиночество, когда рядом с тобой всегда был Ермил, с первого дня Ермил». Марфа снова улыбнулась, и вдруг ее словно ужалила пчела. Вот что не так. Солнце высоко, а ее никто не разбудил. Ермил не пришел. Страх пролез внутрь. Да не просто пролез. Он по-хозяйски расположился внутри. Марфа выскочила на улицу. Она обошла вокруг дома, теша себя надеждой, что Ермил все же пришел, но не захотел будить ее и пошел на рыбалку. Она кинулась к ручью, но его там не было. Марфа вернулась обратно к дому и решила дожидаться здесь, боясь с ним разминуться. Она уселась на крыльце и принялась ждать. Так и просидела до вечера. Марфа смотрела, как неутомимое солнце, выполнив все свои дела, уставшая, но довольная, отправилась на покой. Слушала, как смолкло птичье многоголосие, пока с ней не остались лишь шепот ветра и жалобы сосен великанов. Она смотрела в черный котел неба, что зачерпнул звезд, да так богато,
что, казалось, они задевают друг друга боками. И впервые ей стало по-настоящему страшно и одиноко. Марфа уткнулась лицом в колени и заплакала. Когда первый солнечный луч показался над макушками деревьев, Марфа, полностью одетая и вооруженная топором, стояла на крыльце, полной решимости отправиться на поиски Ермила. Она направилась в ту сторону, куда обычно он уходил. «Будь что будет», — решила Марфа, но просто сидеть и ждать она не могла. А вдруг ему нужна ее помощь? Марфа шла уже долгое время. Так далеко она еще не заходила. Мох под ногами стал чавкать, красными бусинами вокруг залила клюква. Марфа поняла, что зашла на болото. Она решила вернуться назад и обойти опасное место. Но, сделав несколько неловких шагов в сторону, по пояс провалилась в липкую жижу. Девушку охватила паника. Каждое новое усилие выбраться только затягивало глубже. В холодной воде мелькали тени. Они тянули ее вниз, в глубину. Марфа перестала молотить руками и закрыла глаза. Тишина болота наполнилась эхом ее собственных мыслей. И когда она уже была готова принять свою участь, кто-то силой рванул ее вверх. «Да как ты собралась здесь жить-то одна? Тебя же ни на минуту нельзя оставить», — послышался родной голос. Марфа открыла глаза и увидела Ермила. «А ты не оставляй», — еле слышно прошептала она. «Как ты меня нашел? Как узнал, что я здесь?» «Я все знаю», — ответил Ермил и опустил голову. «Я же леший здешний». Он посмотрел на Марфу, пытаясь понять, дошли ли до нее его слова. Но Марфа уже впала в забытье. Когда Марфа очнулась, она поняла, что находится в своей избушке, а на голове у нее лежала мокрая тряпка. «Очнулась? Ну и напугала же ты меня», — произнес Ермил. «Ермил», — слабым голосом сказала Марфа, — «я думала, что умерла, что меня леший к себе забрал». И она попыталась улыбнуться. «Но насчет умерла — это ты рановато. А вот про лешего ты все правильно поняла. Я действительно леший, хозяин этого леса». Ермил с печалью посмотрел Марфе в глаза. «Не хотел я тебе говорить. Думал, уйду, а ты меня забудешь. Но ты ведь настырная, отправилась меня искать». «Отправилась, потому что поняла, что не смогу без тебя жить, потому что люблю». «Да ты, кажется, не расслышала или не поняла меня». Ермил смотрел на Марфу, не отрываясь, а она смотрела на него. Синее небо ее глаз контрастировало с изумрудным лесом глаз Ермила. «Я поняла, и мне все равно, кто ты такой», – прошептала Марфа и уткнулась носом ему в грудь. В эту ночь Ермил никуда не ушел, и в следующие ночи тоже. Первый снег кружился над лесом. Он падал на зеленый ковер из мха и оставался лежать, переливаясь серебром. Марфа сидела на крыльце и смотрела на его полет. Она снова была одна. Нет, не совсем одна. Внутри нее росла новая жизнь. Она улыбнулась. Как же обрадуется Ермил, когда вернется. А он обязательно вернется. Он же обещал. Вернется, когда на березе появится первый лист. Весной, когда лешие просыпаются.